начинаем проверять, как вообще ход вала ходит у нее. Это всегда перед отправкой делаем. Без этого никак мы, то есть не отпускаем клиента. Значит, смотрите, начинаем проверять. Проверяем. То есть одним пальчиком все крутится. Все хорошо, все нормально. Но потом мы проверяем на стук с правой стороны. Основная проблема их. Начинаем проверять. То есть все тишина. Начинаем с каждого полповорота проверять. Тишина. Тишина. И вот так полностью мы проверим. До конца. И вот это все тишина. То есть здесь у нас никаких стуков, люфтов не должно быть. Проверили. Здесь потому что нету регулировочного болта, где вот можно поджать. Поэтому здесь в любом случае надо будет вал проверить по всему периметру. Здесь, например, полностью тишина, никаких стуков нету. Вот. После того, как мы проверили эту часть, все нормально. Потом ход вала проверяем, как оно вообще крутится. То есть таким образом. Раз. И вот так проверяем. То есть все крутится идеально, хорошо. Центр потом выставляет это в геометрии, балансировку когда делать будет. Вот. И после чего уже закрываем верхний вал. Все готово.